Эта история произошла 1000 лет назад. Хранитель Юга выгнал аристократов. Хранитель Запада только обрел форму. А Хранитель Севера поселился среди лесных волков. Дыхание 4 ветров восстановило город свободы. Анемуархонт обратился к лидерству Южного Льва, ведь рыцарь Львиный Клык не была признательна. Рыжеволосая девица недовольно сказала: «Нет времени на распетие песен, у меня теперь много дел». Тогда Анемуархонт пошел к вожаку стаи и призвал его встать в строй и обуздать свою божественную природу. Предводитель волков прорычал: «Скажи это самому себе, неугомонный бард». Потеряв надежду, Анемуархонт обратился к первому из своих спутников, чтобы вместе сдуть снега и защищать свободные просторы своей земли. Но могучий дракон побоялся, что Анемуархонт будет помогать игрой на своей лире. «Будь, наконец, посерьезнее, Барбатос!»